Уже 4-я неделя, как мы на этой высоте. Он измеряет кислород в мышцах. Новый стимул нехватки кислорода. Они все время так любопытно на нас смотрят. Ястреб, он летает. И здесь цифры будут ниже. Хорошая тренировка. В итоге сделал до истощения мышц. Я счастлив. Вот такой бассейн. И оп. In that long Bogdan Kovalenko just before we started here for the men. Right. Feeling pretty good right now, 400 watts. So I don't know a lot about this athlete. Again, Kovalenko also running really well. We're seeing right now on screen. Now just we see Bogdan currently in second place. Всем привет! На связи Богдан Коваленко, тренер по триатлону и профессиональный триатлет на длинных дистанциях. Сегодня влог о сборе на высоте. Выехал только из города Карс, это Турция. Вон город Карс там. А вот эта дорога ведет наверх на высоту 2200, где сегодня я буду делать интервалы около Пано. Город Карс, это север Турции. Возле большого города Эрзурум, ну как возле, 200 километров, выбирали по чату GPT. Условия были такие, что был бассейн, маленький город, был стадион. Ну и главный критерий — это высота 1800 метров. Чтобы апгрейдить нашу кровь и улучшить кислородно-транспортную систему с помощью адаптации организма к высоте, к новому давлению, около часа на высоту 2200. Живем мы на высоте 1800 примерно. Воздуха критично не хватает, даже сейчас уже 4-я неделя, как мы на этой высоте. Но все же, особенно когда выше поднимаешься, соображать, тем более что-то говорить на камеру, сложно. Сегодня сделаю 10 по 6 минут, но планирую так сделать. То есть просидеть около пороговой зоны анаэробной 60 минут, что даст хороший стимул для развития моих гибридных мышц, которые как раз активно работают в полужелезной дистанции триатлона, которая пройдет уже через меньше чем 2 недели в Самарканде. Мы адаптированы к высоте 1800, поднимаясь на высоту 2000-2200, возникает новый стимул нехватки кислорода, тем самым провоцирует надпочечники для выработки того же гормона эритропоэтина и стимулирует выработку эритроцитов. Ястреб, он летает, и Света вон едет. Кого-то съест ястреб. Высота 2200 почти. И вот такое стадо коровок. Они все время так любопытно на нас смотрят. Ну вот дорога, по которой буду делать интервалы. Сейчас высота 220 метров, что довольно-таки высоко. Я также использую вот такой вот гаджет, Moxi Monitor. Он измеряет кислород в мышцах, то есть показывает, насколько мышцы кислородно насыщаемы. И по проценту кислорода в крови можно определить
ну, или кислорода в мышцах, можно определить интенсивность движения. Вот если я еду и там у меня ниже 50% на вот этой высоте, то, скорее всего, я уже залезаю выше пано. Ладно, поехали, что ли. Проехал 4-й раз, около 320 ватт. В одну сторону тут по ветру получается 4 минуты, ну почти 5, а вот в эту сторону 8. Кислорода сейчас в мышцах чуть поднимается, так как отдыхаю буквально минуту-полторы. И снова интервал. Важно именно сумму 60 минут сейчас сегодня набрать около пороговой мощности. — 8 минут, 320 ватт, лактат 3,1. Но это хорошо, в нужной зоне работа. Думал, что хуже, потому что по ощущениям там, если из 10 баллов, то 8 точно было. То есть чем дольше находишься на высоте вот 2200, тем сложнее двигаться. Тут, конечно, пустошь такая. Так, еще 3 раза. Надеюсь, получится. Все, поехали. В такой красоте сделал интервалы. И пока заминаюсь, наверное, скажу, что разница с равниной есть. Здесь кислород прям ощутимо, кислорода меньше. Тем самым организму сложнее двигаться. И поэтому организм не может выдать ту же мощность, что и на равнине. Или темп, как в плавании и беге. Поэтому не стоит, если делать сбор на высоте, ориентироваться на цифры, показанные на равнине. Здесь цифры будут ниже, и это нормально. Всегда стоит ориентироваться больше на интенсивность. Она всегда постоянна. То есть я вот использую 10-бальную шкалу ощущений, плюс лактометр. Лактат тоже всегда постоянен. Это просто маркер энергообеспечения, за счет чего идет движение. Тем самым мы можем понять, какие мышцы работают, какие волокна работают. Вот на пороговых интервалах гибриды работают, и их нужно развивать именно утомлением, такой средней, не супер тяжелой интенсивностью, что я и делал. В итоге вышло 70 минут, очень хорошая работа. На высоте 2200 я точно не акклиматизирован, я живу сейчас на высоте 1800, а значит здесь я получаю такой физиологический стресс в большей степени. Ладно, поехал я со спуска сейчас домой. Тут как поднимался, так и спускаюсь. One cars. Всем привет! Сегодня вот мы на стадионе. Пороговая тренировка. Вчера была пороговая на велике, сегодня вот на стадионе будет. В Карсе есть стадион, и мы только на нем почти бегаем. Тут люди просто ходят, как в парке. И по вечерам тут очень людно. Сегодня вот у меня пороговая, у Светы МПК тренировка. Она очень счастлива, да? Скажи, ты счастлива? Я счастлива. Она счастлива. Сегодня мне предстоит 10 по 800 и 10 по 400 с отдыхом минута.
После вчерашнего, конечно, есть небольшая крепатура, мышцы устали. Ваши ощущения на высоте 1800? День на день не приходится. Сегодня пока ощущение, как будто тяжело будет. Три и 2. Ну, все хорошо, я так около пороговой мощности, так и продолжаем, значит. Все, еще 5 раз по 800, скорее всего, сделаю, вместо 10 по 400. В общем, закончил интервалы. После вчерашних велосипедных интервалов, конечно, ноги загружены, но в этом был и смысл. Получается, что ноги примерный эффект как соревнований, но немного в щадящем режиме, потому что это накладывается лучше, чем в тот же день, например, делать те же интервалы. Я вообще редко делаю брики, и вообще считаю, брики нужны очень редко, потому что особенно любителям, наоборот, больше стресса доставляют, чем пользы. У меня все тренировки раздельно делаются. Между велосипедом и бегом часто разрывы 3-4 часа отдыха, чтобы ноги хоть немного процесс восстановления начали. Вот, сегодня была хорошая тренировка. В итоге сделал не как планировал, а закончил также по 800. Сделал 16 по 800, потому что чувствовал, ногам не хватает стимула. Пороговые тренировки я делаю именно до истощения мышц. И общее состояние, конечно, подгружается, но в основном мышцы. Еще велосипед 2 часа сегодня спокойно и плавание. Тоже плавание покажу. Вот так вот добираемся до бассейна. Вот это дорога для бассейна. Ну хорошо, хоть и есть вообще на высоте 1800, построили бассейн, даже стадион. Но только вот что раздельные дни, я только могу 3 раза в неделю плавать. Света, девушки могут 2 раза в неделю плавать. Вот, это минус, конечно. Тут такой закат. Живописная, конечно, дорога. 4-5 километров попробую поплавать, но обычно так и плаваю. То есть, потому что 3 раза в неделю стараюсь побольше. А так все, наверное. Сейчас покажу, как плаваю. Вот такой бассейн. И оба. И там уже вон лошадки пасутся. Коровки пасутся. Хасан. Все, поплавал, вот Хасан поснимал меня как смог. Надеюсь, будет прикольно.
Вот так день подходит к концу. Сейчас выйду, покажу, как там уже темно на улице. Бай-бай. Бай-бай. Вон луна уже. Все, поплавал. Теперь снова на коне домой. Это еще не потемнело. Сегодня воскресенье, и можно было плавать с 6:30 до 7:30. Да и в общем такая деревенская атмосфера. Поплавал хорошо, в основном плавал на руках. Силовая такая работа, почти без остановок плаваю. Вот такая вот дорога домой. Всем спасибо за просмотр, надеюсь, понравилось. Ставьте там лайк, подписка, буду рад. Все, хороших тренировок, до новых встреч, пока-пока.